И вот выход с фруктового пассажа. Там четыре входа туда. А сюда, он дивится местный корпус. Новый местный корпус. Вот, девочки, показываю вам. Фруктовый пассаж. Там Люда стоит. Хочу еще показать вам всю. Эту... Сейчас еще есть и девочка. Тут, до речи, тоже дивиться, что тут продается. Я вам хочу, знаете, что показать, как знаете, тюль. Тюль на привозе. Вот эту девочку, что я там Таня звать. Вот она тут стоит. Хочу сейчас ее как поснимать. Вот тюли, смотрите, Вот тюли. А там мясный корпус. Вот эта девочка, вот тюли. Вот, видите, клеенка, тюли. Вот все есть на привозе. Вот, пошив штор, чтобы вы знали. Доброго дня вам. Ой, добро. Скажите номер, как это у вас можно шторы. 097-347-0404. Это телеграм на этом номере. Девочки, прикол в том, что тут можно все пошить, построчить, все тюли, все шторы. Для кухни есть же шторы? Мы да, пытались... есть готовые кухонные, можно так же само под заказ. Вот здесь есть арки. А, вот, девочки, я же вам не показала. Тоже... Арочки, да. Есть просто ровные. Есть уже готовые, вы каждый свои замеры. Вот кухня вам, дивите, это вот все кухня, дивите. И беж, и била, и разноцветно зелененько. Да, уже что много продано так перед Пасхой. Перед Пасхой. хотят обновиться, да. Козичьи кищи на ну, морочек. И вайбер. 095-109-46-35. А, у вас вайбер и телеграм? Да. Пошив штор, будете знать. Звоните, если вам надо, вам все пошьют. Шторы, тюли, да? Да, вот Клеенки. У новиночки у меня. Вот такой бамбук с низами появился. Есть серый, белый и кремовый. 350 гривен метр. Бамбук с вставками, сетками. Ага, беж, такая светленькая и серенькая, да? Они в основном три. Ага. Да, тоже есть цвета. Девять. Это какая цена? 350 гривен тоже. Корды 250 гривен метр. А какие спитали, я уже не помню, какие спитали там, блин, шторы, тюли, я уже не помню. Ой, тканы. по шторам еще не успела, не повешу. Тоже есть новый это, сбитое стекло, также еще появилось. Black девочка, девочки, видите, то, что будет солнце не просвечивать. Смотрите, еще Короче не ага, новинки, да? новинки, да. Это blackout. а, это А, -а. Don. Don. а какая да, цена тоже... его? 350 гривен метр, тоже есть в цветах. Угу, Ай, клеенки же у вас есть, да? Клееночки да. тоже можно выбирать. Клиенки тоже разные, от 80 гривен за метр до 170. Есть это и мрамор, классные такие девочки. Это, да, это новый. Имитация мрамора, вот я тебе показать. Есть, есть вот такая. Угу. Черно-белая и серая. Почему вот такая? 140 гривен метр. 140. А какая ее там? Метр 40. Метр 40. Угу. И есть же вот эта клеенка, да? Житкое Детское стекло, стекло девочки. Почем воно? Вот это вот 60 сантиметров. Ну, чаще всего столешницы либо маленькие столики, 250 гривен метр. метр. Есть еще 80 сантиметров, есть метровые. И у вас такие есть тоже? Да, по размерам тоже есть. То есть, да, почти звонить, Кажите раз номер любый 0,97-347-0404. Татьяна. Татьяна. Угу. Также бюджетные тюли, да, смотрите, по новым жакардам. 150 гривен метр. А, жакард чек называется? Да, тюль, который не надо гладить. 150 гривен метр? 150 гривен метр, при высоте 2,80. Ага, 2,80. Это все 150 гривен. Девица, это 150. И вот так тоже вот, все 150 бюджетные тюли. Это все 150, будете знать, приходите на привоз.